наша любовь укрыта под одеялом теплым. Ты согреваешь меня зимним утром холодным. Я люблю тебя, да и ты меня любишь. Когда я курила, ты меня ругал, мол, ты себя губишь, но все казалось по-другому. Ты клялся мне в любви, ты безумно мне нравишься, не по внешности, как всем другим. Я дала тебе слово, что я дождусь тебя с армии. А ты мне дал слово, что женишься на мне, и мы будем жить правильно. Я тебе поверила, и ты мне тоже, я надеюсь. Вот ты уйдешь, и как же я без тебя утром холодным согреюсь. Ты милый и заботливый, очень ласковый и нежный, когда мы наедине вокруг нас, словно безмятежность. Твоя нежность, что меня так ласкает, словно теплый ветер в романтичном мае. Ты строг со мной в меру, а я с тобой честна. Ты то, что я искала, ты моя судьба. Не важно, что думают другие, правду знаю только я. Пусть говорят, что считают нужным, а я мечтаю готовить тебе ужин, засыпать и просыпаться лишь с тобою рядом. Вот какое счастье мне по жизни надо. Хочу каждый день, минуту, каждую секунду находиться с тобой, терять над собой контроль. Не просто чмокнуть в губы или держать тебя за руку, а чего-то больше как раз. Будешь что рассказать правнукам, помимо всего зная одно: я не предам. То, что принадлежит мне, я никому не отдам.